о том, насколько это в принципе, большая платформа, когда она родилась и э, какие, скажем, достижения есть у этой платформы. Э, первая дата официального выхода 20 сентября 2008 года. На самом деле как бы, бета была доступна где-то за 4 месяца до этого, но была доступна очень маленькому кругу разработчиков. То есть новости появились, но в принципе широкой огласки не было. То есть, в принципе, почему дата 20 сентября состоится? Потому что Google впервые 20 сентября выпустил в продажу Google телефон. И тогда это началась массовая как бы, реклама новой операционной системы. То есть 20 сентября можно считать официальным выходом, когда появилась не только операционная система, но и появился первый работающее устройство, которое можно было купить в магазине, на котором уже стояла эта операционная система. Ну, Скажем, плюс компания ArtfulBeats начала работать с платформой Android 23 сентября 2008 года. То есть ровно через три дня после выхода первого телефона. Какого типа задачи? Мы сразу ориентировались на то, что мы будем разрабатывать Android-продукты под мобильный телефон. На тот, на тот момент уже был, ну скажем, было видно коммерческий успех iOS платформы, айфоновских приложений. И мы очень надеялись, что Android точно так же бурно повторит такой рост. И, соответственно, первая компания, которая выпустит нам свои продукты, она э, ну, имеет большие шансы рынок, больше денег заработать и тому подобные вещи. Ну, к сожалению, наши ожидания не так оправдались, как нам хотелось. Но с другой стороны, мы все равно как бы, очень комфортно себя сейчас чувствуем в этой платформе. И наш опыт, набранный из 2008 года, очень помогает нам делать новые проекты, поговорить с клиентами, то есть создавать новые стартапы и так далее. Ну, скажем, релиз был замечен Android операционной системы, но как бы это как ну, такая психология людская, что первые люди, которые как бы начали работать с этой операционной системой, это были профессиональные разработчики. То есть это инноваторы, которым было интересно попробовать что-то новое. И Скажем, вот этот вот э, период с 2008 по 2009 год, в принципе, рост рынка Android-платформы был только связан с тем, что профессиональные разработчики начали э, массированно покупать новые устройства, начали интенсивно разрабатывать э, свои приложения, начали смотреть на то, что это внутри. То есть, и дальше это все пошло по нарастающей. То есть мы видим 2010 год. 21%. 2004 квартал-2010 вот просто огромный скачок. Это было связано с выходом двух-трех телефонов от двух-трех известных как бы, компаний-вендеров. То есть это Samsung, LG, HTC, то есть очень много компаний в этот момент выпустили новые устройства на рынок. И это было просто бум по продажам. И в США на тот момент получилось, что... Android смог отхватить 59% рынка, из которого и оставшиеся там 46% в Штатах он занимала ios платформа. Это US, скобочки не там поставил. То есть 59 они как бы так сугубо оценивали интересно, но то есть я могу вам просто ссылочку дам на статистику, то есть компанию, которая делала аналитику. Они просто она интересно вот. ну, Что более интересно, скажем, в третьем квартале 2011 года была уже обнародована более-менее актуальная статистика компании Google. И в этой статистике уже впервые прозвучали цифры, такие, что в мире уже больше 200 миллионов устройств что в день идет активация 850 тысяч устройств андроидовских. То есть вы можете представить, что каждый день почти на миллион увеличивается устройств проданных в мире. И что андроидовская платформа уже занимает 48% от общего рынка смартфонов и операционных систем смартфонов. Ну и 2012 год по разным аналитикам это на базе информации. Аналитического агентства из Англии они прогнозируют, что можно ожидать 70% рынка. То есть андроидовская платформа наконец-то выиграет в мировом масштабе рынок у iOS. Ну и из особенностей операционной системы. То есть мы уже <coughs> пережили 17 релизов. Это показывает, насколько это динамическая платформа. То есть мы практически каждый год, полгода имеем новое обновление операционной системы. И связано это... С новой функциональностью, с новыми вещами, с новыми девайсами. И, конечно, это для программиста, который начинал с самого начала, это очень радует. А для тех, кто подключается в эти года к этой платформе, это как бы объем знаний увеличить, который надо почитать перед тем, как что-то делать. Ну, Поэтому попробую вкратце изложить наш опыт, чтобы он вам помог лучше начать. Вот. На сегодня есть устройства, телефоны, планшеты, телевизоры даже умудрились поставить на нетбуки, даже есть официальный выход там пару нетбуков с установленным Android OS. <клес> давайте. То есть я взял специально картиночку по Англии. Это наиболее похоже по тенденциям на Европу и, в принципе, то, что будет твориться в странах СНГ, но ну, у нас идет просто с опозданием где-то на год, на полтора. Вся эта статистика. То есть мы вот видим интенсивный рост Android-платформы, то есть и видим сейчас, как, бы, э, как спадает доля рынка у всяких других компаний, такие как там Symbian платформа, BlackBerry платформа. Э, опять же появился новый игрок Bada, который Samsung выпустил, который тоже, в принципе, какую-то нишу рынка будет занимать ну, в сегменте дешевых телефонов. Поэтому, в принципе, тенденция остается такая же. Мы видим, что если это будет продолжаться, то Android будет платформой номер один в мире и, скажем, нам надо уже прогнозировать на то, что это будет дальше только развиваться и потребность в этой платформе будет больше и выше. Так, ну теперь в принципе о чем вся презентация. А, то есть вы, если хотите что-то разрабатывать под Android, вам, конечно, надо понять, как это разрабатывать, на чем зарабатывать деньги, как публиковать свой продукт как уберечь свои собственные начинания от того, чтобы они не сгорели, чтобы они просто выкинули на воздух, а чтобы это что-то вам действительно принесло. Ну и есть такая тема, как open source, потому что, в принципе, Android он вырос из Linux платформы, соответственно, open source там ну, очень важная составляющая этой всей платформы. Поэтому очень многие разработчики принимают решение в пользу публикации исходного кода собственных программ, развития собственных проектов и придерживаются лицензии open source. Ну, как бы самый важный момент перед тем, как вы попробуете что-то создать для андроида, это понять, как вы, ну, для чего вы делаете программу. То есть, надо как бы подойти к тому, что цель... Программа, которую вы создаете, это не просто технология ради технологии. Это программа, которая должна помогать осуществлять определенную деятельность. То есть она должна кому-то быть полезной, не только вам лично, а кому-то больше, чем вам лично. Поэтому очень важно перед тем, как вы начнете разрабатывать свой продукт, четко определиться с целью продукта. Для кого вы его делаете? Как это будет облегчать жизнь? Действительно, это что-то инноваторское, что-то новое или это ну, скажем, банальная задача оптимизации бизнес-процесса. А, очень важно момент, когда вы формируете цель своей программы, это потратить определенное время и выяснить, кто конкуренты вашей программы, а, какие есть аналоги на рынке существуют. Потому что вы в принципе, когда публикуете программу, вы начинаете конкурировать с, со всем мировым сообществом программистов, которые работают в этой платформе. Очень важно определить целевую группу продукта. То есть это попробовать для себя выяснить, кто же пользователи вашей программы, кому она нужна будет больше всего. То есть на кого вы ориентируете программу. И, скажем, с финансовой точки зрения, вам очень важно понять, насколько большой объем рынка. То есть чтобы оценить, как много копий вы сможете продать своих программ. Когда вы определите для себя целевую группу и объем рынка, для вас станет понятно, насколько большой потенциал есть у вашей программы. Надо ли видоизменять вашу программу для того, чтобы она, скажем, охватила более широкий сегмент целевой аудитории, более широкий объем рынка. И вот это здесь просто есть выяснение, кто может быть старше, стать потенциальным клиентом и какое будет будущее вашего продукта. То есть, когда вы планируете продукт, со старта планируете, что вы будете делать больше, чем одну версию. Потому что для десктопа одна версия это уже много, а для мобильного приложения одна версия это слишком мало. Каналы доставки. То есть тут Uh, связана в связи с, с, с открытостью Android платформы. Uh, Android платформа очень сильно отличается от Apple платформы, потому что Apple она монополизировала канал дистрибьюции и полностью контролирует, как программа будет доставляться на их мобильный телефон. С Android же это, это не есть правда, хотя uh, Google Android Market, теперь это Google Play, uh, он, в принципе, является самым большим каналом дистрибьюции. Но для разных стран существуют отдельные дистрибьюторы, которые имеют собственные сети для дистрибьюции. То есть, и мы могли заметить, не знаю, кто сильно знает или очень, что у некоторых производителей мобильных телефонов, таких как у Samsung, Sony Ericsson, у них были собственные налаженные каналы дистрибьюции программ. То есть у них были вообще собственные, ну, скажем, сервисы для того, чтобы продавать программы людям пользователя телефона. То есть сейчас это все смещается в более в сторону глобализации, поэтому э, ну, стоит понимать, как ваша программа будет дистрибьютиться на устройства, э, на какие конкретные, скажем, устройства вы рассчитываете, на какую территорию вы рассчитываете, хотите вы охватить, Потому что если вы делаете только русскую программу, то вам абсолютно неинтересна Америка, вам интересно у страны Большого СНГ. Поэтому тут важно понимать, как работают каналы доставки. Каналы получения денег. Для Украины это дважды актуально, потому что э, мы должны, скажем, подготовить свой, свою программу, как бы себя с юридической точки зрения, для того, чтобы получать деньги, э, для того, чтобы потом заплатить с этого налоги и не иметь проблем ни с Украиной, ни с тем к сожалению, облегченного пути для Украины нету. Есть куча входных путей, но, скажем, с определенной финансовой поддержкой вам ничего не мешает настроить получение денег в какой-нибудь другой стране или накопление их на скажем, виртуальном счете. Но. скажем, очень важно понимать, что когда вы выпускаете продукт, вам надо понять, как вы организовываете продажу этого продукта потому что если вы просто опубликуете продукт в надежде на то, что пользователь его сам найдет, то да, вы будете получать клиентов, но этот поток клиентов, который будет использовать вашу программу, будет очень маленький. И, скажем, шанс того, что ваша программа просто затеряется в маркете, ее никто не увидит, ее никто не будет использовать, э, сильно очень высок. То есть я бы сказал, 90-95%, что ваша программа просто не найдет своего клиента, потому что она не получила достаточного освещения. И вот это как раз вот организация продаж, как вам организовать так, чтобы ваша программа была открыта для общественности, чтобы они знали о том, чтобы ее покупали, пробовали, использовали и так далее. Ну, важный момент еще ⁇ срок жизни продукта. То есть надо понимать, что мобильные программы, это, а, а, у них как бы срок жизни обновления намного выше, чем у бессотных программ. То есть пользователь, который скачивает Android программу, он ожидает, что программа будет обновляться как минимум раз в 3-4 месяца. То есть если... Что то развивается как средний статистический пользователь, что он понимает, об обновление программы. С точки зрения это за... как и... как вы... Как вы меня... с точки зрения AdFuser, в первую очередь, это исправленная ошибка. Да, дальше. то есть это раз. Два, это новая mm -hmm. функциональность. Потому что, в принципе, весь рынок Android, он не стоит на месте. Появляется 33 новых сервиса постоянно, которые, э, ну, скажем, по-новому приносят понимание вашей программы. То есть, банальный пример это социальные сервисы. То есть вы можете, ну, сегодня, допустим, Facebook самый популярный. То есть вы банально можете добавить Facebook в Facebook собственную программу, начать использовать. То есть на следующей неделе появится новая компания, которая будет, например, э, очень быстро распознавать музыку. И вы, вы будете... Это отслеживать тенденции рынка, того, что есть нового, инновационного. И вам нужно, чтобы ваша программа всегда находилась на пике этих инноваций. Ну и самый важный момент – это возврат инвестиций, то есть как быстро вы можете ожидать э, вернуться в ваше вложение в разработку, в публикацию, в поддержку и так всего. Ну идем дальше. То есть для чего мы делаем вообще бизнес-план программы? То есть нам очень важно понимать две вещи: это расходную часть и доходную часть вашей программы. Расходная часть – это бюджет на разработку, бюджет на поддержку, бюджет на обновление публикаций. Это ваши как бы, основные статьи расхода. То есть еще могут быть там статьи, связанные с рекламой, дистрибьюцией и тому подобное. То есть, ну, на самом деле они вам на первом параграфе не нужны. Ну, и доходная часть программы – это то, что как бы, вернет вам деньги, потраченные на продукт. Это могут быть прямые продажи, это могут быть реселлеры, это могут быть партнеры. Там уже более детально я остановлюсь на каждой части. <coughs> То есть, э, когда вы планируете свою расходную часть на создание продукта, вам сразу придется э, подумать не только о создании продукта, но также придется подумать о создании веб-сайта. То есть, статистика показывает, что программа, у которой нет как минимум хотя бы одной веб-странички, на которой больше описания про продукт, там, э, какая-то минимальная поддержка, эти программы очень быстро теряют рейтинги и практически моментально уходят из топов, и их уже никто потом не видит, никто не знает. Поэтому, когда разрабатываете продукт, со старта закладывайте, что вам придется сделать веб-сайт со страничкой, где будет рассказано про программу больше, чем это можно ликовать в Android Market. Есть опять же там свои ограничения с количеством информации, которую вы можете опубликовать. Ваш сайт, это там, где вы можете в полном объеме открыть, почему ваша программа лучше и почему надо ее использовать. А, ну, разработка, сам код программы. И очень важная составляющая это график. То есть а, практически все здесь программисты, все как-то имеют понимание, что такое написать программу, что такое тестировать программу. Очень мало кто понимает, что... А, Графическое оформление вашей программы, ее визуальный стиль – это то, что покупает пользователь в первую очередь. Программа может быть с ошибками, она может не работать, она может включить, но только за счет того, что у нее будет красивый интерфейс, ее будут покупать. То есть ее будут покупать просто из-за того, что в надежде, что следующий релиз этой программы будет исправлять эти ошибки. Поэтому очень хорошо и качественно сделанный дизайн – это, я бы сказал, 50-60% залога успеха программы. Поэтому не жмотим, сидим долго, думаем над дизайном, над графикой, а только потом как бы, развиваем технологическую составляющую. Продажи. То есть тут очень важно для того, чтобы поддерживать ваши продажи на высоком уровне, вы должны оказывать такие вспомогательные действия. То есть, первое, это что? Это поддержка продукта. Практически всегда найдется пользователь, у которого будет какое-то специфическое устройство, на котором оно не работает. Или там он поставил кастомную прошивку, которая тоже не совсем удачно собрана, и ваша программа там опять же перестала Важная задача – это максимально оказывать поддержку любому пользователю, который что-то заявляет о вашем продукте, о том, что у него не работает. Потому что психология людей, они никогда не любят говорить какие-то позитивные вещи они в основном комментируют только негативные вещи То есть, и очень часто можно видеть что есть программа у которой рейтинг почему-то 3 или ниже потому что есть там одна ошибка которая пьющая и все каждый пользователь который инсталирует на нее нарывается они тут же пишут саппорт, саппорт не оказывается вовремя и соответственно рейтинг просто уходит снова поэтому поддержка продукта и то, насколько быстро вы будете реагировать на любые вопросы, замечания пользователей, это будет напрямую влиять на ваши продажи. Если у вас кто-то в комментариях написал, о, было бы классно иметь такую функциональность, если вы ему через неделю эту функциональность дадите, это продажа вашего продукта возрастет. Потому что пользователь перед тем, как в принципе установить программу, он всегда читает набор комментариев. Топ-5 комментариев, которые видны, он их читает, он на них базирует свое мнение стоит ли пробовать продукт или нет. Поддержка популярности. Это то, что вам формирует, как много людей будет инсталлировать ваш продукт, как много пользователей будет этого вашего продукта. Тут есть, у меня вообще, в принципе, была отдельная презентация в стартап у Бельговском, связанная с маркетингом и с выходом мобильных продуктов. Это, скажем, такая тема на два часа, как правильно сформировать то, чтобы ваш продукт был популярный, там, по сути, работы, наверное, даже больше, чем кодинга этой самой программы, потому что это формирует ваш цикл жизни программы, и то, как, как долго она будет вам приносить деньги и на каком уровне будет деньги приносить. И есть, скажем, такая тема, поддержка разных реселлеров. Это связано больше с тем, что на разные территории существуют разные каналы дистрибьюции. И их поддержка иногда может вам приносить больше пользы, чем скажем, другие активности по продукту. То есть очень хороший пример это допустим компания NEC, которая в Японии торгует мобильными телефонами. У них собственная сеть дистрибьюции. Если они к вам обратятся и скажут, что мы хотим ваш продукт продавать, то вам действительно стоит потратить время и поддержать все их запросы. То есть там добавить интеграцию, чтобы они... Потому что публикация в этой сети вам принесет очень много новых пользователей. Так, из чего состоят наши доходы? То есть, когда вы выпустили Android продукт, вам важно понять, как вы будете на этом зарабатывать, чтобы понять, как быстро вы сможете вернуть инвестиции. Ну, самый простой вариант – это деньги за продукт. То есть, когда пользователь платит деньги за то, чтобы установить свой продукт на телефон и воспользоваться его уникальной функциональностью, стабильностью поддержкой, уникальным дизайном, ну или еще 33 опциями, которые могут повлиять на мнение как вы, пользователя покупки. А, можно получать деньги за рекламу. То есть когда вы делаете продукт условно бесплатный, и пользователь не платит за ее использование, а смотрит на рекламу баннерную, которая вам приносит деньги. Ну, давайте быть честными, деньги за рекламу – это очень мизерный доход. То есть только если у вас программа решила пару миллионов пользователей, тогда это существенно. До этого момента деньги за рекламу будут даже вам, не будут вам, скажем, месяц труда. <coughs> деньги за готовое решение под ключ. То есть этот пункт присутствует, когда у вас есть решение, связанное с определенным бизнесом. А, тогда вы просто как бы, масштабируете свое решение там, под разных э, вендоров в этом бизнесе и просто перепродаете это решение одному, второму, третьему, десятому пользователю. Ну, и там же, соответственно, фигурирует пункт ребрендинга, это когда к вам может просто обратиться один крупный вендор, скажет, ребята, у вас хороший продукт, я вот хочу у себя его выпускать, но я хочу, чтобы этот продукт был, шел с моими логотипами, с моими там, вещами, цветами, стилем и тому подобное. То есть можно зарабатывать на таких вещах рефлейнинг. Еще сейчас как бы появилось еще два дополнительных способа заработка. Это так называемый аффилиатный продаж музыки. Это когда, если вы пишете игрушку там, или программу, которая работает с музыкой, что вы позволяете через свою программу продавать музыкальное произведение. То есть в этом случае Google Music или если вы там, допустим, для ios сервисом воспользовались, то Apple iTunes будет вам платить процентное вознаграждение от всех покупок, совершенных через вашу программу. Вот. Теперь, когда вы более-менее понимаете, из чего можно сформировать доход программы, вы должны понять, как вы будете эту программу публиковать на рынке, для того, чтобы сделать ее наиболее эффективной с точки зрения приношения вам денег. То есть есть несколько стратегий, которые как бы, практикуют новая компании. То есть самое распространенное это когда выпускается две версии продукта — платная и бесплатная. И бесплатная выпускается со встроенной рекламой и, возможно, лимитированной функциональностью. А платная позволяет либо убрать рекламу, либо там, добавить функциональность, которая там, была недоступна в простой версии. При такой стратегии ваша будет основная задача ⁇ это найти правильный баланс между бесплатной и платной версией и ну, добиваться максимального процента конвертации, то есть, чтобы люди из лайт версии переходили в платную версию. Можно выпускать только платную версию. Это, в принципе, хорошая тоже стратегия, но она лучше всего работает, когда ваша программа нацелена четко на определенную таргет-группу. То есть, допустим, вы выпускаете э, ну, сборник законов. То есть он, в принципе, большинству не интересен. Он интересен либо студентам, которые изучают юриспруденцию, либо пользователям, которые там, из дня в день работают с данными законами, им просто нужна мобильная версия, чтобы вовремя обратиться, получить обновление. То есть, в этом случае имеет смысл... Существование только платной версии, потому что это узкоспециализированное направление. Вот. И есть как бы третий вариант, это только бесплатная версия, где, скажем, оплату, сбор денег вы можете осуществлять только за дополнительные сервисы. Ну, наиболее популярный пример — это игрушки, в которых есть продаваемый контент. Или, скажем, если вы делаете saas приложения, то это расширение там, возможностей что вы можете шарить на больше пользе, что вам больше storage. ну, Например, хороший пример Dropbox. В принципе, бесплатная программа, когда, вы, когда вам нужно больше места, вы просто платите за дополнительную услугу, что вам больше места дает. Вот. И, скажем, uh, любая как бы, из этих вот трех первых стратегий, она связана с созданием популярности вашего продукта. То есть популярность влияет на то, как будет подаваться ваш продукт. Поэтому, uh, Важно не забывать, что у вас есть сайт, и раскрутка, правильная раскрутка сайта тоже вам приносит продажи. И создание отзывов о продукте. Это могут быть отзывы, простые пользователи, комментарий написал, это может быть профессиональные ревью от каких-нибудь газет, сайтов, юзер-групп, вы всегда можете как бы, ну, коллекционировать у себя на сайте такие отзывы, сохранять ссылки. Это, это все будет вам поднимать популярность вашего продукта. И, соответственно, пользователь, который придет и будет выбирать между двумя-тремя продуктами с похожей функциональностью, он даст предпочтение вашему продукту только за счет того, что комьюнити это более широко обсуждает, есть какие-то ревью, есть какая-то публичное освещение функциональности этого продукта. <coughs> так, ну, скажем, разобрались с тем, что мы можем писать продукт, что нам его надо рекламировать. Но теперь надо понять, что какие риски существуют в тот момент, когда мы рекламируем продукт. Есть 15 проблем, которые до сих пор, в принципе, не устранены на платформы платформе В частности, пиратство присутствует очень широко. Даже в связи с тем, что Google уже второй раз поменяла лицензионную систему по защите своих продуктов, это все равно не работает все равно продукт взламывается, буквально, ну если продукт, например, ну, популярный, то вы через неделю получите взломанную версию, которая полностью устраняет ваше лицензирование. Вот. А, которая, ну, если вы Google библиотеку а поэтому там можно использовать третьих вендоров, которые предлагают свои системы защиты, либо писать что-то -что -что собственное, либо махнуть это рукой и попробовать э, поиграть в разные стратегии, которые уменьшают долю операций. То есть, например, выпуск Light версии и professional версии очень серьезно уменьшает операцию. Есть проблемы конкуренции. Вы, как я сказал, конкурируете со всеми не конкурируете там, с каким-то просто набором компаний. Вы все-таки конкурируете с людьми из разных территорий, с разными финансовыми возможностями и с разными, скажем, видами на то, как будет развиваться их продукт. То есть, например, если вы пробуете написать программу, которая будет, например, конкурировать с PayPal, то шансов на то, что ваша программа завоюет какую-то аудиторию, очень маленькие. Потому что PayPal это уже широко известный лидер, он не требует доказательств, он не требует рекламы, и пользователь просто будет выбирать того, кому он больше верит. Поэтому, если вы увидите, что у вас очень сильные конкуренты, пожалуй, стоит менять идею, видоизменять свое видение продукта, чтобы уйти от прямой конкуренции с такими очень сильными книгами. Вот. И всегда есть еще бесплатная программа. То есть это разработчики, которые в свободное работы время, вдруг решил создать программу и, скажем вот, достаточно сильно проймается бесплатная версия своей программы и довольно часто обновляет. И это может стать... Проблемы для платных программ, которые вы выпускаете.